Буцкий, нужно бить Артему. Забивает Буцкий. Артем Буцкий. Браво. Три очка. Карьера Артема Вона достатньо довга, достатньо успішна, я гадаю, просто навіть так? Пам'ятаю його, ну, не можу сказати, що з самого початку, оскільки ось його період юнацьких молодіжних виступів, можна сказати, пройшов повз мене, але пам'ятаю, з періоду виступів за суми Хімпром колектив був такий достатньо цікавий, бойовий, з характером. Хлопці всі були з китком, що стосується Артема теж. От це було, було згадувати так, те, що він. Виробляв своєю лівою рукою. Я Пам'ятаю одне інтерв'ю Канаді Защука. Він тоді був тренером збірної. І він їздив, здається, в Суми безпосередньо подивитися кілька матчів цієї команди. Я повернувся і ми з ним спілкувалися. Він сказав таку фразу: «Ну, от всі говорять зараз про кривичів. Я поїхав в Суми подивитися на них. І ви знаєте, я поїхав дивитися на кривич, побачив буцького. Я его начал приглашать в сборную в 2004 году. На тот период времени он был одним из лучших плеймейкеров нашей страны. Была определенная перспектива, что он вырастет очень хорошего, сильного, мудрого игрока. Проявил себя с самой сильной, с лучшей стороны на Всемирном университете в 2005 году в Турции, где мы стали серебряными призерами, а он был Основним розвірючі нашої дубовні сили. Кверо з НТУ, того періоду теж команда, ну, яка була яскрава, тут нічого не скажеш. І от хотілося б звернути дійсно на той період Артема увагу. Він там дійсно знайшов себе, розкрився. Думаю, самые сильные качества его это лидерские качества. Он лидер в душе, лидер на площадке, лидер во, все, во всем, что бы, он, что бы он ни делал. Плюс, конечно же, на площадке он всегда отличался нестандартными какими-то решениями, передачами красивыми. Плюс он очень жесткий игрок был в защите, ни на секунду не уступит не сантиметр а площадки. Смотрим, насколько железные нервы у Артема. Железные. Желез... Бросать или мазать? Посмотрим. Мазать. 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 Подбирает запорожцы. И, и из -под Гуин забивает. забивает. 0,6 секунд до конца. но проводится свою атаку, конечно же, необходимо столичной команде. Буцкий и за дуги. Ну, мы с ним первый раз встретились, наверное, очень давно. Я, честно сказать, уже не помню, больше 10 лет так точно. Мне всегда было приятно с ним играть и общаться. Он очень, очень хороший и приятный парень. И мы всегда с ним находили взаимопонимание на площадке. Но сильная сторона его на площадке, конечно, была очень передача, очень острые передачи. Он любил их раздавать. И мы это видели на протяжении всего карьеры. Он, вот, он играл в хороших клубах. И всегда это был его бы конек. Артем, наверное, один из лучших наших капитанов, если брать именно по человеческим качествам, потому что были у нас разные ребята, но Артем ⁇ это человек, который именно для фанатов, для ультра запомнился, во-первых, боевыми качествами такими на поле и, в принципе, за его пределами, человек, с которым всегда было очень приятно общаться. Кожній своїх команд він виконував важливу, помітну і корисну функцію. Саме тому хоча б за це його кар'єру можна вважати дійсно успішною. Він не став гравцем, який став, грав за кордоном, але в Україні він досяг практично всього. І це були золоті роки українського баскетболу, коли конкуренція в чемпіонаті була величезною, коли будь-які медалі, які здобувала команда, вони вважалися дійсно дуже коштовними. Желаю ему, наверное, заниматься любимым делом, оставаться в баскетболе, если ему хочется оставаться в баскетболе. Хотелось бы пожелать в будущей его жизни пропуска. Удачи и терпения, и чтобы у него все получилось в жизни. Я ему желаю удачи в дальнейшем уже после игровой карьеры. Вот, и нам будет и подать.